багуань посредством ладоней. Форма, в которой мы защищаемся, используя раскрытые руки. Форма, в которой мы используем кулаки, называется багуань цюань, и является второй формой, в которой также изучаются парные упоры, качание и формы туишоу. Итак, качание. Задача не просто теперь мягко сталкивать партнера, а попытаться вот в этом месте его руку разделить. Мы используем давление не только вперед всем телом, но также разделяем локоть по локтевому сгибу и разделяем запястье. Одновременно действие идет сложно координированное, потому что рука внизу давит вниз, рука вверху давит вверх. Парные усилия као, джоу. Смотрим, к чему это приводит. Если он точно так же меня толкает, я точно так же разделяю его руку. То есть не только пассивный откат, но и умение работать вот здесь вот. Каждой рукой самостоятельно. Форму смены попробуют только те, кто уже хотя бы приблизительно ее делали в Луганске или в Харькове. Остальные будут менять руки более просто с самой перестановкой рук. То есть руки можно раз, два. И, соответственно, попробовать так покачать. Те, кто уже учились это делать, показываю, соответственно, полную форму смены. Сейчас мы сделаем это как подготовительное упражнение для того, чтобы сделать форму туишоу ши-цзы-люй, или пропускание люй по кресту. И рукава широкие. Да-да-да. Ай, смотри. Ну, примерно так. Можно стараться его. Ясно, что раз ты сплакал, он как кричит. А, то есть разделил. Понятно смысл? Как шарик, я в дубом втягиваюсь, да. Сильно отбрасываю. Опять он на меня легко становится. То есть я вот здесь вот как бы втянул, то, что втянул, ему уже вернул. И чем сильнее он ходит, тем ему уже как больше возвращается. Понятно, да? Делаем то же самое качание. Поближе подойди. Делаем то же самое качание. И теперь, когда он идет на меня, я здесь вот обкатываю его на себя. При этом мои руки разворачиваются обе по ней. Втягиваю перед собой как можно ближе. И его руку складываю так, чтобы моя рука оставалась внутри локтевом сгибе. Дальнейшее мое действие идет усилие джоу. И последующий поворот — это полное опрокидывание. Сейчас я покажу еще раз это в динамике. Смотрите. Ничего сложного на самом деле не происходит, так как его рука расклинивается, находящаяся внутри моей рукой. Смотрите, медленно, он давит на нее сильно. Вот сейчас вот, допустим, его структура очень мощная. Вот здесь я его срываю. Видно? Вот этой рукой. Вот сопротивляйся сильно. Вот он сопротивляется. Вместо того, чтобы здесь бороться с ним, я продолжаю его силу. Вот она. Теперь моя задача сейчас накатиться на него. Я не делаю никаких захватов, обратите внимание. Просто расклиниваю его руку своей верхней рукой. Как только его структура выходит из положения равновесия, я делаю поворот корпуса. Разумеется, он улетает. Попробуйте. Техника сложная. Да? Срыва не было. Понял, да? Я понял. Ты не понял, можешь не говорить. Ладно, давай. Надо мне систему понял. Поворот здесь сам по себе. Он нужен для этой пошел накат.